Всем привет, с вами Топ Хайпер, и, в общем-то, сегодня мы откроем секретный кейс. Я посмотрел рекламу, как бы вначале она была недоступна, но вот сейчас я нахожусь на бета-версии, вот слева сверху видите 4.2.6b, то есть бета. В общем-то, откроем секретный кейс, еще раз повторюсь. Вот почему-то реально реклама была недоступна на обычной версии, а тут доступна. В общем-то, знаете ли, я уже за свою жизнь открыл где-то 5 секретных кейсов, причем без доната. В общем-то, я не буду смотреть, просто не буду смотреть. Да ладно! Ну и куда я 100 золота потратил? На тот скин, который у меня есть. Ай. Так, ребят, подождите. Технические неполадки. Итак, ну, собственно, как видите, выпал нам Carnage, который у меня уже есть. Я, кстати, еще успел прокачать Дигл. Он же на максимум был прокачан. Я не понял, в смысле. Это как? На максимум уже был прокачан. Ладно, в общем-то, сейчас я остановлю видео, еще посмотрю разнообразные видеоролики, чтобы еще золото получить.